живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоя. Говорит Господу, прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибели язвы. Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будет безопасен. Щит и ограждение истины его. Не убоишься ужаса в ночи, стрелы, летящие днем, язвы, ходящие во мрак, заразы, опустошающие полный. Падут подле тебя тысяча и 10 тысяч одесную тебя, но тебе не приблизится.